нахожусь в городе Санкт-Петербурге. Посмотрите, пожалуйста, за моей спиной. Сейчас вот пытаюсь локацию поймать. Так, сейчас посмотрим. Вот здесь вот за моей спиной. Видите, квартал? Он уже построен. А вот здесь уже идет отсыпка квартала «Северный ветер», брусника. Срок сдачи второй квартал 2028 года. Я, честно говоря, вылетала в Питер, думала, что на рендерах посмотрела, там как квартал будет выглядеть, думала, что там в реале сейчас что-то есть, но на самом деле еще пока ничего нет. Но мы знаем, что к 2028 году уж точно они заведут дома. Ценовую политику выставлю фотографии. Там будут студии, однушки, двухкомнатные квартиры. Второй квартал 2028 года. Вот. И посмотрите, пожалуйста, идет обустройство территории. Мы находимся на берегу. Там даже есть один жилой комплекс, где из окон уже видны корабли в порту. Вот, это уже готовый жилой комплекс. Напишу название, забыла, честно говоря. Вот так вот все это выглядит. Вот, так что вот здесь, ребята, вот здесь брусника. За спиной, так, Васильевский остров. За спиной посмотрите, какая элитная новостройка. Сейчас зайду, попробую, сегодня воскресенье, но я попробую зайти в офис продаж, посмотрим. Посмотрите, пожалуйста. Па-бам! Рыбу народ ловит. Там вот вдалеке, сейчас покажу еще. Вот здесь, в этой элитной застройке, это вот как бы первая часть, а за ней еще туда вдоль. Дальше еще уходит. Посмотрите, ледокол красит, и вот еще, видите, военный корабль.